Темі дня сьогодні говоримо про опалювальний сезон. У студії заступник голови обласної державної адміністрації Олександр Чернявський. Доброго вечора, Олександр Олександровичу. І спершу нагадайте, будь ласка, про те, коли розпочинається опалювальний сезон в області і, власне, чи включили соціальні заклади окремі, як обіцяли, у зв'язку з низькими температурами. Ну, я хочу сказати, що вже отопительний сезон в області почався 100%. Тобто у нас всі котельні, які працюють... для централизованного отопления области включены, проблем никаких нет, также индивидуальные котельни включены, топочные включены, и э, отопительный сезон начался не только в нашей области, но и в Украине намного раньше. Рач, начался он только потому, что были обращения граждан в связи с наступившими холодами, были проведены э, совещания непосредственно в министерстве, мы получили поручение э, вице-премьер-министра Вилкула Александра Юрьевича о том, чтобы школы, сады, садики, больницы начали отапливаться с 5 октября. С 15 октября уже жилой фонд. Но решения исполкомов и распоряжения председателей горсовета были приняты таким образом, мы это все проконтролировали, что отопительный сезон начинался также с понижением температуры. И если температура в течение трех дней была меньше, чем 8 градусов, тогда котельные начинали работать. У нас к этому все було готово, поэтому, когда температура снизилась, естественно, мы начали отопительный сезон связаться. Зв'язку з тим, що сьогодні обіцяють наприклад, підвищення температури до плюс 15 навіть градусів. Чи із цими корективами буде скоригована робота і власне опалення? Чи вимкнеться вона? Ну, я думаю, що котельні відключатися не будуть, потому что запуск котельно. Скажем, сложный технологический процесс на самом деле, потому что много тонн воды, которые находится в системах отопления, закачаны, они уже прогревались. И котельную не просто выключить, как газ, на газовой плече повернуть комфорку и включили-выключили. Поэтому надо, ну, естественно температурный режим будет немножко снижен. Есть технологические карты работы котельной, они будут работать в соответствии с ними. Я хочу сказать, что вот эти благоприятные условия, которые наступают, это большой плюс для нас и возможность устранять те порывы, которые сейчас появляются. Вы сами поймаете, что в связи с увеличением нагрузки, которая сейчас подается тепловая нагрузка, запускаются дома, подключаются, давится сильнее давление в систему, естественно, изношенные трубы, они рвутся, появляются порывы. И вот в этот промежуток теплого времени, который у нас есть, Зістян, будуть аварійні бригади проводити роботи для того, щоб ми більш качественно вошли уже дійсно в такі серйозні погодні условия. Скажіть, будь ласка, яка сьогодні ситуація із заборгованістю за газ головних тепловиків області, теплопостачальних підприємств? На сьогодні общий долг області составляє 180 вісімдесят мільйонів гривень. Що з нею робити і чи отримали вони вже ліміти? Ну, дебіторська задоволення за потреблює газ НАК «Нафтогаз України» Действительно, это одна из проблем, которую мы сейчас решаем, но я хотел бы сказать, что большую часть составляет в неплатежах населения дебиторская задолженность. Поэтому своевременно теплоснабжающие предприятия не могли рассчитываться. Это также одной из проблем является существующих порывов. Потому что в те услуги, которые были предоставлены населению в предыдущие годы, и большая дебиторская задолженность перед предприятиями теплоснабжения, она не позволила сконцентрировать ресурс для того, чтобы можно было планово менять сети тепловые. Поэтому предприятия оказались в дилемме. и ремонт сетей, и расчеты за газ. То есть таким образом у нас формировалась такая задолженность, но также есть еще разница в тарифах. Разница в тарифах ⁇ это, скажем, сама система погашения разницы в тарифах ⁇ это механизм для того, что для населения тарифы повышаться не будут потому что это четкая позиция президента, премьер-министра, правительства, губернатора. И, соответственно, вот эта разница, которая несется предприятиям ну, затраты, которые на производство тепловой энергии, которые не включены в тариф, они будут погашаться, погашаться за счет государства. Так. И в этой части, в этой части задолженности, есть эта разница в тарифах, которые, за счет которой будет также погашена частично за газ. Но хотел бы сакцентировать и попросить потребителей тепловой энергии, централизованного отопления своевременно оплачивать услуги теплоснабжения. Ну, давайте сделаем такой акцент. Тобто, газ будет у тепловиков и у населения не будет проблем из с теплом в будинках своих. Проблем не будет, потому что позиция премьер-министра, вице-премьера, еще раз, президента о том, что в приоритете у нас стоит жители нашей страны, потребители. Несмотря на то, что есть задолженности перед газом, мы это решаем определенным путем самостоятельно. То есть и вице-премьер-министр Вилку Александр Юрьевич и министр ЖКХ, и областное руководство предпринимают все меры для того, чтобы все котельные у нас были с газом. Что сегодня и с техническим станом котелень и мереж? Чи все мы на 100% готовы до на сезона и не будет каких-то катастроф? Я хочу сказать, что мы сто процентов готовы к отопительному сезону. Это показали и акты готовности предприятий, и тепловых хозяйств, которые проводились в течение, начиная с окончания отопительного сезона, все лето, и сейчас подготовка к отопительному сезону под скалам, что мы готовы. Единственная проблема, которая сейчас существует, это изношенность сетей тепловых. То есть, когда возрастает нагрузка, возрастает температурный джом, то есть нагревается теплоноситель, начинают возникать порывы соответственно, теплоноситель подается во все дома. Единственное, когда возникает порыв, для того, чтобы не было утечки теплоносителя, перекрываются задвижки, и дома остаются без тепла. И то большое количество домов, которые, ну скажем, из-за одного порыва отключены, они таким же образом с ликвидацией порыва будут включены. Понимаете, то есть это 20 домов, то это не значит, что один дом сегодня, завтра, послезавтра, третий. Они сразу момента также включатся. Все зависит от того, как на магистральной, сколько на магистральной сети находится потребители тепловой энергии домов, больниц, садиков. Дякую. Я напоминаю, что сегодня у студии темы дня был заступник главы областной державной администрации Александр Чернявский. На все доброе, и оставайтесь на канале Кировоград. До свидания.